thank yeah. you yeah. Только у вас бочек в гайдарах Кто только говорит, что я только что выпил уже говорите, что это с другой бочкой А вы песни не слышали? В каждом доме будут угощать вином Проходите у нас каждый каждом вино Спасибо. Спасибо. С праздником. Всем здоровья и удачи.

в прошлом... а, нет, не Спасибо, Юрьевич. в прошлом году защищали честь села. Я заняла первое место по лучшей на юге Молдовы. Нигде не было сказано, никто не поблагодарил, но зато дали грамоту, тысячу лей и мы довольны сегодня. Я, думала, я, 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 никто не поблагодарил, но дали тысячу

Allah yersin. Ve 20 yıldan sonra gene böyle bir olsalım. yok. Yer yok. 90 yaşındayım. Yeme gelmeye bari. Kılsi. Da sen de yaparsın suç bu <laughs> <laughs> Не верю еще, еще село большое. Да. Э, да. вечера есть э, да. будет. Э, кто выиграет места да, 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 да. Все, спасибо, а что нашли время de acasă Că m-am săturat cât de mult muncesc Când mă-ntorc și să le găsesc

Большой и самый яркий праздник нашего села. Сегодня в честь Храма Села, в честь Дня Села мы объединили в, в, в один день эти два больших праздника. У нас в гостях присутствуют очень уважительные уважательные гости. Первый заместитель Башкана Валерий Федорович Яниоглов. Поприветствуем! Наши официальные спонсоры земляки, которые помогли вот этим молодым ребятам, это будущие чемпионы Европы, дай бог и мира, я думаю, что мы это заслужим. Да. Пожалуйста, поприветствуем Наш Чебан Петр Михайлович, наш земляк, который очень крепко держит корни России, но корни наши. Значит, второй спонсор Виталий Пантеревич Куру. Поприветствуем. Благодаря вот этим молодым людям на наш праздник сегодня выпала честь открыть вот этот олимпийский борцовский ковер для наших борцов. Я думаю, что это очень большое, огромное событие в нашем селе. И еще раз от имени всех жителей села поблагодарим наших спонсоров. Присутствует ветеран наших старейшин. Поприветствуем, пожалуйста, Федор Николаевич и советники, в том числе примар Илья Георгиевич Кислян. Давайте предоставим слово Примару, пожалуйста. В первую очередь хотел бы поздравить всех с праздником. Поблагодарить нашего спонсора за тот, за тот подарок, который он подарил нашим детям. Это спонсоры не один, у нас двое их спонсоров. Чтобы, конечно, это спонсор и дальше продолжался. Я думаю, что на этом вы не остановитесь. В Италии, то же самое. Это только начало, как я понял, да? так... Да, да, так и буду, будем продолжать. Это первый, первый шаг наш. Я думаю, что в дальнейшем мы еще что-то придумаем, еще что-то откроем. И таких ленточек красных, которые сегодня будут резаться, я надеюсь, что в этом году еще несколько будет. Спасибо. Поздравительное слово предоставляется первому заместителю башкана, пожалуйста. Уважаемые гайдарцы, я думаю, что забыли третьего спонсора, это тренер, тренера, который ездит сюда. Ну, и думаю, что основа, основа заключается в том, что тренер вложит душу вот в этих молодых ребят, и они, у меня никаких сомнений нет в том, что гайдарцы будут чемпионами. Вы знаете, я хочу сказать искреннюю благодарность тем людям, которые уезжают и все-таки свои корни оставляют на родине. Очень много наших ребят, наших бизнесменов, которые выехали. Многие говорят, вот где брамы Брамы, где я сегодня хочу сказать большое спасибо спонсору, который сегодня купил и подарил детям дал детям этот праздник вместе с тренером, который будет на этом татаме <как> тренировать, тренировать детей. Он дал им будущее. Хочу сказать большое спасибо всем вам. Я сегодня прошелся в Гайдара, хочу вас поздравить с двойным праздником храмом села, днем села. Я посмотрел, что у села есть будущее. Почему? Потому что они друг другу радуются. Они друг друга радуют, они уважают и любят друг друга. Открывая вот этот вот э, участок, где будут наши дети радовать нас и радовать себя, я хочу пожелать им успехов, пожелать вам, кадетов, здоровья, чтобы вы любили друг друга, чтобы вы радовали друг друга, чтобы в семьях всегда все было хорошо, чтобы вы были здоровы и тренировались. Я сказал так, что. У нас татами много, у нас чемпионов уже много. Мы сейчас хотим сделать так, чтобы в Гагаузии были пару теннисных кортов. И у меня никаких сомнений нет в том, что придет время, Гагаузы будут чемпионами у и в Соединенных Штатах Америки будут участвовать и выигрывать. С будущими победами вас поздравляю. Поздравительное слово предоставляется председатель Совета.